Всем привет! Меня зовут Евгений, и вы находитесь на канале Источник Знаний. Я рад приветствовать вас на нашем канале. Сегодня мы находимся в поселении Муромцево. Здесь расположена усадьба Храповицкого. Это редкая для Центральной России достопримечательность, в которой нам посчастливилось побывать. Сейчас она пребывает в плачевном состоянии, но есть надежда, что через несколько лет все изменится. Сколько по времени займут эти «несколько лет» в кавычках, к сожалению, сказать трудно, поскольку таким вопросам в нашей стране уделяют очень немного внимания. Дворянская усадьба Храповицкого в Муромцеве находится в одноименном поселке Судокского района Владимирской области. Только представьте, всего немногим более века назад дворцово-парковый комплекс состоял из более чем 70 построек. Сейчас в список памятников культурного наследия усадьбы входят лишь 20 объектов. Все они получили статус охраняемых еще в 1995 году. Однако настоящая охрана, и то всего лишь самого дворца, существует здесь лишь с 2014 года. Село Муромцево с 17 века принадлежало старинному дворянскому роду Хононевых. В начале 18 века она перешла во владение другого дворянского рода – Храповицких. Это случилось после того, как Екатерина Александровна Хоненева венчалась с Иваном Семеновичем Храповицким, занимавшим пост сначала нижегородского, а затем петербургского губернатора. По наследству село перешло к полковнику лейб-гвардии Гусарского, его величества полка Семену Ивановичу Храповицкому. А с 1884 года владельцем земель Муромцева стал его сын Владимир Семенович Храповицкий, который и затеял масштабное строительство. Образованный и сметливый новый владелец имения, посетив его, обнаружил, что барский дом слишком стар, парк вокруг него запущен, а хозяйство пришло в упадок. Храповицкий решается на коренное переустройство Муромцева. За помощью дворянин обращается к известному архитектору Петру Бойцову, который обожал работать в стиле поздней французской готики, Ренессанса и английской готики. Храповицкий дал архитектору полную свободу действий и средств. В том же году началось строительство главного дома – дворца, которое продлилось 5 лет. Он строился в духе средневековых европейских замков. В едином стиле возвели не только двухэтажный главный дом с каскадом прудов, но и прилегающие к нему постройки и сооружения. В том же 1884 году вокруг строящегося главного дома впервые был разбит французский сад в виде расходящейся лучами звезды, взятой в квадрат аллеи. Наконец, в 1899 году недалеко от главного дома открылась церковь с одним престолом во имя мученицы царицы Александры. Правда, на этом сотрудничество Храповицкого с Бойцовым закончилось. Что-то они там не поделили. К строительству правого крыла дворца, которое началось в 1906 году, известный архитектор не имеет никакого отношения. Хотя именно это дополнение, имеющее высокую башню, еще больше сблизило здание с замковыми комплексами, возводимыми в Европе. По завершению строительства во дворце насчитывалось более 80 комнат. Здание отвечало всем современным веяниям науки. Оно имело электричество, водопровод, канализацию и телефон. В общей сложности усадьба Храповицкого в Муромцеве занимала около 40 гектар. Помимо главного дома, церкви, хозяйственных и служебных построек, на ее территории были возведены музыкальные и лодочные павильоны, пристань на пруду, водонапорная башня, музыкальная школа для одаренных детей-сирот, а также театр, представляющий собой миниатюрную копию Мариинского театра. В 70-х годах 20 века появился шанс, что замок будет реконструирован. Даже были сделаны соответствующие чертежи, но проекту было не суждено осуществиться. Затем для дворца Храповицкого наступает самая черная полоса. С переездом техникума в новое здание, который произошел в 1977 году, главный дом и многие постройки оказались фактически бесхозными и
что ж, они стали разграбляться, мешать и разрушаться. Усугубили ситуацию несколько пожаров. От роскошного внутреннего убранства дворца в настоящее время ничего не осталось. Памятник исторического и культурного наследия в буквальном смысле погибал на глазах. Только в 2013 году федеральные власти согласились передать ряд объектов усадьбы Храповицкого в ведение Владимирско-Суздальского музея-заповедника. Передача состоялась в мае 2014 года, после чего здание главного дома обнесли забором, а его входа поставили охрану. Первым объектом, который отреставрировали сотрудники музея-заповедника, стал лодочный павильон, располагающийся на берегу Барских прудов. 10 июля 2015 года здесь открылась первая музейная выставка, рассказывающая о жизни хозяев имения. Главным экспонатом выставки стал макет усадьбы, какой она была при Владимире Храповицком. На этом все. Спасибо большое за просмотр данного видео. Если вам оно понравилось, не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. До скорой встречи в следующих видео.